аппарат нагревательный ПК-1Б, 1,8 киловатт, емкость бака 2,2 литра, заправка только дизельным топливом. Вот такая интересная вещь попалась. Бак снизу с клапаном бьется. Сейчас покажу. Такое корыто по трубке течет. Здесь дизельный обогреватель. Вот он нагревается сейчас. Добавим его. Уже жарко. Разогреваем. Это снимается. Это тоже снимается. Там фитиль. Устройство. О, зачудило. О. Сейчас закрываем. Вот такие вещи интересные делали когда-то, продавались на солярке. Работает сегодня подгон от соседа. Я ему помогал трубу чистить. У него строители ложили наверху трубу и попадало все. Пробивали трубу, он запускал печку, грел. Ну и приносит мне, говорит, вот когда-то покупал, отлежало сколько, один раз попользовался. Ну, прикручиваем. Регулировочки. Тут написано гашение, пропитка. Там трубка, фитиль и вот эта верхняя колба с нехромовыми нитями. Ну, настроить все советское, конечно. Так, подадим. О, реагирует как. Открутил. Дымить перестало. Пошел накал. Говорит, солярки надолго, на 12 часов бака хватало. Ну не знаю, что-то 1,8 киловатт должно расход иметь. О, горячо. Еще. О, чуть-чуть языки появились. Прикрутим обратно. Угу. О. Такая конструкция. Закрутим.
угасает. Чуть-чуть сделаем. Ну, работает. Работает. Тепло идет, хорошее.